Всем привет, дорогие друзья, с вами Егор сегодня. И сегодня я вам покажу, как пройти вторую главу игры Метель. Да, где я взял отмычку-то? Отмычку я взял вот здесь. Вот. Да, вот. Отмычка нам нужна, чтобы открыть вот это. И начало нам нужно оглядеться. Первое, что я вижу, это лом. Здесь вроде больше ничего нет. Гаечным ключом можно открыть эту дверь. Нужно поскорее найти выход. Ну, в принципе, да. Где капкан? Так, ладно. Заходим в ванную. И пароль 751. Я не хочу показывать, ведь мне лень делать. 751. Ну давай ты, берись-то уже, бесишь уже. Так. Ладно. Ломом можно взять здесь лед. Кусок льда. Обходим капкан. Сейчас заготовимся, пацаны и девочки. Проклятие. Ты что там шумишь? Нужно вернуться обратно в камеру. Сейчас! Ёшкин нет. Надеюсь, он ничего не заметит. Это надеюсь. Ваш месяц FPS. Вы видите, что у меня так мало FPS? Всего лишь каких-то там 20. А если... 10! Короче, я не хочу. 30 уже. 20. 30, 20. 30, 20. Ну, вроде все на месте. Вот, кстати, у меня сейчас 20 каких-то там FPS. Вот, если у меня будет больше 50, если у меня будет 60, то у меня вообще норма. А у меня даже будет меньше 20 FPS. Так, что делать дальше? Я не понимаю. Идем в эту дверь. Открываем календарь. И здесь будут либо ножницы, либо плоскогубцы. Если у вас есть ножницы или плоскогубцами можно открыть аптечку. И там будут находиться ножницы. А пока что там не знаю, что там. В будущем мы увидим. Закрываем эту дверь. И здесь вот открываем, разрезаем веревку, и здесь берем ведро. Хотя, что в этом шкафе? Ничего, понятно. Зачем нам ведро? Чтобы наполнить воды. А зачем нам наполнить воды-то? Да бля. Ведро с водой. Выключаем свет. Открываем здесь. Набираем сюда воду. Пустая масленка. Масленка нам нужна, чтобы сделать себе вентиль из ржавого в обычного. Здесь берем масло. Что-то мне жарковато. Так. И давайте вот так вот. И закрываем. И проверяем, что в шкафе. Здесь есть ключи. Если у вас здесь нет ключей, то я вам скажу, где будут эти ключи, но только в другом месте. И эти ключи подходят для вот этого. А если у вас здесь нет ключей, то делайте следующее.
первое, заходим сюда, поворачиваем, здесь будет ключ. Вот здесь вот будет ключ. А что мне сделать-то? А, дальше. Смотрите, здесь есть вот это вот. Открываем. А здесь просто его. Что за шум? Бежим обратно в камеру. Обычно очень много у многих игроков оттуда падает предохранитель. Плоскогубцам нужен, чтобы открыть вот этот ящик в виде медицинского. Почему эти игры плоско? Кстати, я хотел бы, чтобы в этой игре добавили, чтобы маньяк замечал то, что я держу что-то в руке. Например, если я держу в руке плоскогубцы, то он бы это заметил. Но жалко, что в этой игре это не добавили. А? Так, погоди-ка. А что здесь не так? Здесь кто-то был. Сколько? 20? Ну, вроде все на месте. У меня 15 FPS. Писец. У меня 15 FPS. Это нормально? У меня даже меньше 10 сейчас только что было. Так, дальше что мы делаем? Да блин. Откручиваем здесь винтики. И здесь есть предохранитель. Но если у вас там что-то другое, то там может быть миллиардство. У вас миллиард. Опа, делаем вот это. Блин, как же лагает! Ребят, если вы думаете, что я псих, нет. А дальше заходим сюда и включаем 24 вольта. Нет. Да блин, что ты так лагаешь? Это полный писец. У меня сейчас 20. Меньше 20 FPS. 30. 25. Вы видели, там было только что 8 FPS. Кто там шумит? Такс. Давай. Иди, мужчиночка. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Похоже, у меня очень сильно лагает из-за того, что я снимаю это видео. Ну давай, бери этот миллиарствор! Открывай дверь. Я думаю, я не могу не успеть. 8149. Восемь, один, четыре, девять. Ага! А чё? Где ты, черт возьми? Бежим сюда. Ах ты, тварь! Это из-за тебя он Ты как сбежал! сюда? Забираем сюда, приседаем. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Нужно Пожалуйста. сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Пожалуйста. Ну что, помогите. Пожалуйста, я вот туда сбежать. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Бегом. Скорее бежим подальше от этого места. Что? Логика капец непонятная. Ну, ладно, ребят. Я проиграл из-за своей тупости. Ну что ж, ребят. Ну, с вами, думаю, нужно прощаться. Ну, всем удачи и всем пока. А если бы вы выиграли, там была бы надпись. Вы сбежали и помогли выбраться другой жертве. Вот. А теперь всем удачи и всем пока-пока. Текс.